Привет, друзья! Хочу показать вам, как у меня сегодня начал стучать подшипник в рулевой колонке. Вот смотрите. Делаем вот такие движения руля в левую сторону и в правую. В правую ничего не происходит, а в левую слышен характерный стук. Дабы исключить, что это рулевая рейка, вместе ее, грубо говоря, постоянной работы, делаем один полный оборот руля влево или вправо. Давайте вправо. Полный оборот. И вот мы на шлицевой рейке уже ушли в сторону. И делаем то же самое. Влево есть стук, вправо тишина. Влево есть, вправо нет. Ну, давайте еще один оборот. Уже некуда. Уже ушли в крайне правое положение, где обычно рейка-то, в общем-то, не может быть вытерта. Но у нас получилась крестовина в другом положении. И этого стука уже нет. Выравниваем руль в постоянное его рабочее положение. Есть. Вправо нет. Влево есть. Возвращаем руль на место. Колеса сейчас у нас стоят ровно. Делаем полоборота. Меняем положение крестовины. Тишина. Появилась теперь вправо. Еще полоборота влево. Теперь у нас колеса уже повернуты влево. Вот он. Вправо ничего. Еще раз меняем положение крестовины. Теперь уже тишина. Ставим опять руль ровно. Вот она. Полоборота. Ничего. Вот в ее нерабочей зоне, в ее нерабочей зоне крестовина не стучит. Там, где нет выработки. А вот так как мы ездим постоянно вот в этом положении, вот она, крестовинка. Не было печали. Но ничего, займемся и этим. Всем пока.